Всем привет! Стыкнулся с вопросом, почему скрипит ремень. Было два варианта. Это или ремень гидроусилителя, который находится вот здесь. Подтягивается, кстати, с помощью вот этого болта. Ослабляете болт. Желательно сюда ставить какую-то монтировку, упереться. Оно отходит, и тогда фиксируете этим болтом. Но после того, как потянул, проблема не исчезла. Тогда был вопрос решен с помощью подтягивания ремня, но это уже генератора. Значит, ремень генератора подтягивается. Сейчас попробуем включить фонарик. Вот, есть, шикарно. Значит, если вы увидите, это вот этот болт, вот этот на 12. Вот он. С помощью него вы подтягиваете от себя, но есть контрболт, он находится чуть правее. Вот видно сбоку болт на 12, чуть выше. Оттянули его, ослабили, потом подтягиваете основной, тоже на 12. Генератор подтянулся и зафиксировали боковым. После этого уже проблема исчезла. Удобнее всего это делать с помощью вот трещотки на 12. И покажу сейчас удлинителя. Удлинитель элементарный наставляете сбоку. Также насадка на 12. Это чтобы достать к этому боковому, который я вам показывал до этого. Там, где вот находится боковой на 12. С помощью удлинителя вот здесь сбоку в расстоянии. Трещоткой вообще супер.